Салют, мами. Сегодня воскресенье, вечер, и нас пригласили в гости на кускус. Наш компаньон Камель и его супруга Елена. Стоим, ждем, когда нам откроют дверь. Домофон здесь, вторая дверь. Это первая дверь. На улице не прохладно, но дождь. Еще должны Нуцу приехать с Элиной. Que je recommence? Non, non. Il a le site, il a mon site aussi sur. Voilà. Ça c'est alors ça c'est ce qu'on appelle un tableau froid pour ressortir les verres. Voilà. Это называется холодные картины для того, чтобы показать стекло. Цвета такие. Эффект стекла, как бы прозрачность стекла. Увлечение у Камеля Это у такое. него, да. Но он давно этим увлекается. Он с детства как бы рисует. Он раньше продавал картины, как бы рисовал. Сейчас нет возможности. Это, модель была, да? Oui, oui, modèle. Oui, oui, toujours. J'en ai d'autres là-bas. Ça c'est moyen. Ça c'est pas Camel. Pourquoi? Это не его картина. Ah, c'est pas moi. Вот так Камель увлекается. J'ai beaucoup de dessins. J'ai beaucoup de dessins au fusain. J'ai commencé à peindre ce tableau-là, le lavabo. Tout le monde me dit, tu vas pas peindre le lavabo? J'ai dit si. C'est vous qui l'avez fait? Oui, c'est moi qui fais tout ça. Et tout le monde me dit non, c'est pas bien, il faut pas faire le lavabo. Et petit à petit, ils ont commencé à faire des recherches. Ils ont trouvé qu'il y a un artiste peintre qui s'appelle Freud. Il a peint le lavabo. Et ce tableau-là, il est vendu 400 000 euros. C'est pas 40, hein, c'est 400 000 euros. J'étais content de mon lavabo. Voilà. Когда начал писать вот эту картину с раковиной, его коллеги в клубе говорят, ну что ты придумал, какую-то тему, ерунду какую-то придумал тут рисовать эту раковину. Он говорит, как бы я вот хочу так. Ну и потихонечку как бы одно другое, и картина начала как бы складываться, и как бы все хорошо. И все потом начали, ой, а что такое? Ой, а как ты это сделал? Потому что сначала у него была она как бы красного такого вот цвета, вот фон такой. И потом потихонечку он как бы вытаскивал как бы форму и все. И потом однажды они увидели, что какой-то известный Comment s'appelle cet artiste peintre? C'est Freud. Фройд. У него тоже как бы есть раковина, и эту картину он продал очень дорого. 400 000 euros le tableau. Et moi j'ai dit c'est pas grave, 40 000. Три стихии: металл, дерево и кирпич, и разные формы, как бы квадратные, круглые, вогнутые, выпуклые. Да. Начал как бы он эти всякие тыковки как бы делать, и потом пришла модель Ню, и... А это завяли, а эти завяли, короче. И эти как бы приказали долго жить. Je vais lui montrer le modèle nu. Elle est là. Конечно, и тыквы были съедены. Ну, они их не съели, да, но как бы он ходил в детскую это я видел школу. где-то. Alors, ça c'est une société, une association. Tu expliques un tout petit peu? Не, понял, правильно, да? Что он подарил ей на праздник цветы и нарисовал, да? Да, Ну, да. Ну это вроде поняли. Я даже название не знаю. Alors explique, toi tu as commencé, moi je suis en train de finir. Ça va? Bonsoir, monsieur. Ça va? Bah, prends-lui le sac. Развивайся, я... Ou la veste, on va le mettre У par кого-то bonsoir, у кого-то. Voilà. Comment tu trouves? C'est bien? А это Лена делает. Они объемные. Если посмотреть, тут вообще киска хорошая. Нам сказали, вы глаз не кладите. Да, к сожалению. Тогда уже Или вот этого котяру я бы забрал. сказали, не кладите глаз. Это Камель Лену нарисовал. Это Камель Камеля нарисовал. Автопортрет. Портрет. Это завтра.
Камель дочь свою нарисовала. Не по-французски это. Брик с яйцом, как бы. Ну, По-тунисски, да? После снеков Тунисское. вот первое блюдо. Да? Брик. Брикалев. Это Ну, это кирпич. Чебурек. Да, Кирпич. как бы, да. Что-то типа Кирпича. чебурека внутри. Яичко, травка, мясо есть. Яйцо, тунец, петрушка и лук. Вот такая Соль, перец. вкуснятина. Вкуснятина. И лимончиком еще поливается. Это после аперитива. Это еще нет горячего. Вот как это готовит Камель. Это готово, все брикали. Ça tunisien traditionnel. Традиционно. Oui, традиционно tunisienne. Ну и традиционно готовит мужчина. Ну, типа Горошек. фасоли. Сорт крупный Да. такой. Типа зеленого горошка, но Бобовый. крупный белый. На Белый фундук фасоль. похож. Среднее между зеленым горошком и фасолью, я считаю это. Ну, А это кускус. его в плов еще добавляют. Очень вкусно для Хумус из него переваривания пищи. Да. Кого? делают. Хумус. Хумус. Как паста такая. Паста Да, такая. да. А, я поняла. Вот это И овощи. Опять пропуск. А это пимо. Пимо? Пимо. Перец. острый. Острый какой. Мы бы эту неделю кушали. Yes. Мердес. Yes, yes. Колбаски Типа колбаски. из говядины, да? Может, баранина? Я думаю, что это баранина. Combien? Une aussi? C'est bon. C'est Parce que tout? moi j'ai un de régime aussi. Ah oui, t'as régime? Tu manges pas de viande? Спортивный режим. Ouais. Ouais, c'est- Quel режим? Oleg, tu manges? hein? c'est bon. Merci. Все это поливается соусом. Et vous vous servez les légumes, les viandes et tout ça, tout ça. Это соус это с... Merci. De rien. Легиум. Comme j'ai dit tout à l'heure, Elena, elle était à l'école. Par exemple, si à midi, un de ses copains ou quelque chose comme ça, qui est dans le domaine Bah, pour oui, manger à non, midi, oui, c'est-à-dire ils déjeunent ensemble. Oui. Et ça, on Mais le voit dans les ça, hôpitaux. c'est pas Что может ли быть ça, c'est pas дружба amitié. между C'est pas des женщиной amis. и мужчиной. C'est quelque chose où voilà. Là, je suis pas d'accord non plus. Écoute, je vais te dire une chose. Maintenant, les relations entre hommes et femmes, ça a toujours existé. L'autre discussion de maintenant, ça a toujours existé à toutes les époques. Est-ce que vraiment l'amitié entre hommes et femmes existe? Je vais te dire une chose. Que tu sois fidèle ou tu ne sois pas fidèle, si tu tombes amoureuse de quelqu'un, que tu sois marié ou tu es avec quelqu'un, tu vas y aller avec lui, d'une façon ou d'une autre. Maintenant, tu peux parler avec quelqu'un sans arrière-pensée, ça c'est, que ce soit pour les femmes comme pour les hommes, hein, c'est pareil, hein, d'accord? Le reste, c'est une question de confiance. Ou tu as confiance en la personne avec qui tu vis, et c'est vice-versa. Et quand tu sens le danger, quand tu vois un mec qui tourne autour de ta femme, ou la femme, tu vois une fille qui tourne autour de ton mec, automatiquement, c'est instinctif, d'accord, tu vas devenir agressif. Pourquoi? Parce que tu sens le danger. Voilà. S'il y a quelqu'un qui va s'approcher de ma femme pour commencer à la draguer et tout ça, il va me trouver et je vais lui parler en arabe. Et si par exemple, moi, il y a une fille qui va essayer de tourner autour et tout ça, elle aussi, elle va venir et elle va dire, bon, bah écoute, stop, toi, tu te casses parce que c'est mon mari, t'approches pas. Et c'est comme ça. Que ce soit maintenant ou dans un siècle ou même avant, ça a toujours été comme ça. Mais les relations, on vit une époque maintenant où les hommes et les femmes, ils travaillent ensemble. Ta clientèle, ça peut être une femme comme ça peut être un homme. Tu peux avoir des amis avec qui tu discutes, c'est-à-dire en groupe comme ça, tu as des femmes et tu as des hommes. C'est pas les hommes d'un côté et les femmes de l'autre côté. On n'est pas au Moyen-Âge. Tout a changé. Maintenant, si tu veux, c'est le flair, voilà. Si tu as confiance et tu es bien et tu es en groupe et tu sens qu'il y a de l'ambiance et qu'il n'y a pas de danger, c'est instinctif. Voilà. Mais si tu vois qu'il y a un danger, quelqu'un qui commence à tourner autour de ta femme, automatiquement toi aussi tu deviens agressif et elle aussi elle va le repousser si elle t'aime. Voilà. Et c'est tout. Hein. Tu peux pas dire, bon ben écoute, ne va pas là-bas, ne mange pas avec lui, ne fais pas avec ça, tu vas pas à cette école-là et tout ça, c'est pas... Сейчас подойдем. Что ты делаешь? Если, допустим, к твоей женщине приближается какой-то мужчина, он как бы заигрывает, видно, что как бы и мужчина как бы говорит, отодвинься. Все, давай. Все, до завтра. Пока, Элин.
Пежо. Окей. Время 20 минут первого. И мы Идем с тобой по возвращаемся. рыбеля. И мы возвращаемся из гостей. Накормили, напоили И кускус дали. и с собой еще дали. Вон светится. Вот. Вашеньки наши. Автобус будем ловить. 1,5 километра идти. Вон там остановка. Сейчас посмотрим, сколько ждать автобуса. Вот написано, через сколько будет автобус. Через 20 минут. А мы ждать не будем. Потихонечку пойдем. Здесь мы жили, когда приезжали туристами сюда. А потом мы хотели ее на длительный срок, и нам зарядили 1700. Намного дороже, чем другие. Заправка BP. Цены. При доходе минимум 10 евро в час. Дизель евро 72. Ультимейт дизель евро 82. Дизель хороший.